Вы когда-нибудь задумывались, почему каждое утро у вас снова появляется эта липкая слизь? Для многих пожилых людей это не просто временное неудобство, это становится ежедневным ритуалом. Кашель, прочищение горла, ощущение, будто в груди что-то не так. И все же большинство списывает это на возраст или на простуду, которая так и не прошла. Но вот в чем удивительная правда. Постоянная слизь – это не просто часть старения, это часто способ, с помощью которого ваше тело подает тревожный сигнал. Если игнорировать это или лечить неправильными методами, можно не облегчить проблему, а усугубить ее. Именно поэтому это видео может сыграть важную роль в вашем ежедневном самочувствии, а возможно и в состоянии вашего здоровья в целом. Сегодня мы разберем 5 самых распространенных причин, по которым пожилые люди ежедневно сталкиваются с кашлем и выделением слизи. Это не догадки, а реальные подтвержденные медициной причины, о которых многие даже не догадываются. И к концу видео вы не только поймете, что может вызывать эту проблему, но и узнаете, что можно начать делать по-другому уже сейчас. Так что если вам от 55 до 85 лет и вы устали начинать каждое утро с кашля и слизи в горле, это видео для вас. А если у вас этой проблемы нет, вполне возможно, что она есть у кого-то из ваших близких. Так что оставайтесь с нами, то, что вы узнаете в ближайшие несколько минут, может наконец объяснить, что происходит, и главное дать инструменты, чтобы это изменить. Итак, начнем. Причина первая. Посленосовой синдром. Стекание слизи по задней стенке глотки из-за возрастных изменений в носовых пазухах. Одна из самых недооцененных причин, по которой пожилые люди сталкиваются с постоянным кашлем и слизью, кроется в тихих изменениях в пазухах носа. С возрастом слизистая оболочка носовых ходов становится суше. Мельчайшие волоски, называемые ресничками, которые раньше помогали очищать нос от раздражителей, начинают замедлять свою работу. В результате слизь, которая должна выводиться наружу, начинает стекать по задней стенке глотки. Это и называется посленосовой дренаж. И хотя звучит безобидно, ощущается это совсем иначе. Представьте, каждое утро вы просыпаетесь с першением в горле, прокашлялись, сглотнули, а оно все равно осталось. У одних это вызывает сухой кашель, у других чувство, будто нужно откашляться, что-то лишнее. И что еще более раздражает, это не та слизь, которая появляется при простуде или гриппе. Это не проходит за неделю или две, оно может тянуться месяцами, даже годами. И многие пожилые люди просто считают, что это неизбежная часть старения. Но вот истина. Хотя возраст и играет определенную роль, вы не бессильны. На самом деле постназальный синдром часто усугубляется такими факторами, как центральное отопление зимой, сухой воздух в спальне или даже ночной кислотный рефлюкс. Некоторые пожилые люди, с которыми я общался, отмечали, что их утренняя слизь полностью исчезла после того, как они начали использовать увлажнитель воздуха возле кровати или спать с немного приподнятой подушкой. С психологической точки зрения постназальный дренаж может вызывать постоянную усталость и раздражение. Вы начинаете день не с чашки кофе, а с прочищения горла. Вам неловко в обществе. Вы постоянно извиняетесь за кашель или сиплый голос. Со временем это подтачивает чувство уверенности и ощущение нормальности. Я знал женщину из Подмосковья в возрасте под 80 лет, которая перестала ходить на службы в церковь и в клуб общения пенсионеров, потому что не хотела быть той самой, кто снова будет кашлять. Есть тут и более глубокий момент, затрагивающий человеческое достоинство в пожилом возрасте. Когда тело вырабатывает слизь, которая ощущается липкой, тяжелой и неприятной, появляется тихое чувство стыда. Мы не говорим об этом, мы делаем вид, что все в порядке. Но на самом деле это важно. Начинать утро с ясной головой, легким дыханием и без дискомфорта – это задает тон всему дню, вы заслуживаете такого утра.
Так что если вы уже долгое время мучаетесь от утренней слизи, спросите себя, может быть это постназальный синдром, не слишком ли сухой воздух в вашей квартире, не используете ли вы спреи для носа, которые только усугубляют проблему. Начните с наблюдения за окружающей средой, ночными привычками и даже своим рационом. Вас может удивить, как небольшие изменения, например, чашка теплой воды с лимоном утром или повышенная влажность в спальне, могут кардинально повлиять на ситуацию. Идем дальше. Следующая причина может прятаться прямо у вас под носом, и мало кто связывает ее со слизью. Причина номер 2 – скрытый кислотный рефлюкс. Вот что часто удивляет пожилых людей. Слизь, которую вы каждый день откашливаете по утрам, может вовсе не быть результатом проблем с легкими или носом. На самом деле она может идти из желудка. Да-да, кислотный рефлюкс, который врачи иногда называют тихим рефлюксом, одна из самых частых скрытых причин хронической слизи у людей старше 60 лет. В отличие от классической изжоги, этот тип не вызывает жжения в груди. Вместо этого небольшое количество желудочной кислоты поднимается вверх по пищеводу ночью, раздражая ткани, воспаляя голосовые связки и заставляя организм вырабатывать слизь в качестве защиты. Что делает этот тип особенно коварным? Он не ощущается как классический рефлюкс. Нет острой пищи накануне, нет тяжелого ужина, только ощущение, что постоянно нужно прочистить горло. Может быть, голос по утрам звучит хрипло, может быть, ощущается комок или напряжение в горле. Кто-то думает, что это аллергия, но на самом деле организм пытается залечить микротравму, о которой вы даже не знали. Такой тип рефлюкса встречается все чаще с возрастом, потому что клапан между желудком и пищеводом слабеет. А когда вы ложитесь горизонтально, гравитация уже не мешает кислоте подниматься вверх. И каждый раз, когда это происходит, организм производит слизь, словно пожарный, поливающий огонь водой. Я как-то знал женщину из Нижнего Новгорода, звали ее Тамара Алексеевна, которой было 68 лет. Она была уверена, что у нее хронический бронхит. Месяцами она по утрам откашливала слизь. Врачи исключили инфекцию, легкие были чистыми. Но когда она начала спать с приподнятой головой и перестала есть за 3 часа до сна, вся слизь исчезла. Просто так. Оказалось, это был вовсе не бронхит, а тихий кислотный рефлюкс. А теперь о том, о чем редко кто говорит открыто – о чувствах. Когда вы не можете понять, почему ваше тело продолжает вести себя так, вы начинаете чувствовать беспомощность. Кажется, что вы все делаете правильно. Правильно питаетесь, не мерзнете, отдыхаете. Но утро все равно портит этот надоедливый кашеляй-слизь. И самое обидное, люди вокруг не понимают. Они думают, это просто возраст. Поэтому вы перестаете объяснять, перестаете спрашивать, а со временем перестаете надеяться на облегчение. Но вы заслуживаете лучшего. Если все это вам знакомо, попробуйте несколько простых шагов. Поднимите из головы кровати на несколько сантиметров и избегайте поздних перекусов, особенно кислых продуктов, таких как помидоры или цитрусовые. Вместо тяжелой пищи вечером выпейте теплый чай с имбирем и, самое важное, обсудите с врачом не только изжогу, но и возможность тихого рефлюкса, потому что иногда решение – это не новое лекарство, а более разумные привычки. Если вы досмотрели до этого места и находите информацию полезной, напишите в комментариях номер 2, чтобы я знал, что вы с нами. А если вы еще не подписались, рекомендую подписаться и включить колокольчик, чтобы не пропустить следующие полезные выпуски. Ваша поддержка помогает нам продолжать создавать полезный и вдохновляющий контент. А теперь вперед! Причина номер 3 – сухой воздух в помещении. Может показаться, что слизь накапливается только во время простуды или в условиях влажности на улице. Но для многих пожилых людей все наоборот. Производство слизи может усиливаться, когда воздух слишком сухой, особенно в помещении. А теперь подумайте, в каком климате живет большинство пожилых людей в России. Зимой в прогреваемых батареями квартирах, летом в комнатах с кондиционерами. И то, и другое высушивает воздух, раздражая нос и горло.
И тогда тело делает единственное, что умеет, начинает производить слизь, чтобы защитить чувствительные ткани. Звучит странно, мы ведь обычно связываем сухой воздух с сухим носом. Правда, но вот в чем дело. Когда высыхают слизистые оболочки, организм ощущает это как повреждение, как будто внутри возник маленький ожог. В ответ он заливает все слизью, чтобы смягчить раздражение, увлажнить поверхность и задержать пыль или аллергены. Чем больше вы проводите времени в таком воздухе, особенно ночью, тем выше шанс, что утром вы проснетесь с заложенным носом, комком в горле и желанием откашляться. Я помню одного мужчину, Владимира Алексеевича, 72 года, из Воронежа. Он боролся с густой утренней слизью больше года, пробовал антигистамины, исключил молочные продукты, даже сменил зубную пасту, думал, может, аллергия, но слизь никуда не девалась. Однажды зимой его дочь подарила ему увлажнитель воздуха. Через неделю слизи стало в 2 раза меньше, через 2 она исчезла совсем. Вот насколько мощно влияет сухой воздух. Вы его не видите, не чувствуете, но ваше тело чувствует и борется с ним единственным доступным способом. У пожилых людей это особенно выражено, потому что с возрастом слизистые становятся суше, кожа тоньше, уровень влаги в теле ниже, а способность организма регулировать влагу ослабевает. Добавьте сюда еще и лекарства, антигистамины, препараты от давления, диуретики – все это сушит организм, и вы получаете идеальные условия для появления густой и липкой слизи, которую трудно удалить. Эмоциональная такая слизь, крайне раздражающая. Вечером все было хорошо, ничего странного, не ели, не болели, а утром снова кашель, першение, стеснение за завтраком, отмена планов. Это подтачивает уверенность, мешает общаться, иногда даже заставляет избегать звонков или встреч. И мало кто догадывается, что простое решение может стоять у вас на полке в аптеке, небольшой увлажнитель воздуха. Так что если вы просыпаетесь со слизью и не знаете почему, просто оглядитесь вокруг. Есть ли у вас увлажнитель воздуха в спальне? Стоит ли рядом с батареей миска с водой? Вы пьете воду перед сном и сразу после пробуждения. Такие мелочи ничего не стоят, но могут изменить все, потому что когда организм чувствует поддержку, ему не нужно так яростно бороться, и тогда слизь исчезает сама по себе. Причина номер 4. Тихий кислотный рефлюкс. Одна из самых недооцененных причин, по которой пожилые люди ежедневно откашливают слизь, особенно по утрам, это так называемый тихий рефлюкс. Когда мы слышим рефлюкс, большинство представляет себе изжогу, жжение в груди после сытного ужина. Но тихий рефлюкс – это совсем другое. Он хитрый, он не всегда вызывает боль, он подкрадывается ночью, когда вы лежите, и поднимается вверх по пищеводу, оставляя после себя воспаление, раздражение и, как вы уже догадались, слизь. Когда вы лежите, горизонтальная желудочная кислота может незаметно подниматься вверх, до самого горла или голосовых связок. И тогда тело срочно начинает производить слизь, чтобы защитить чувствительные ткани, нейтрализовать кислоту и восстановить повреждения. Вот почему вы просыпаетесь с комком в горле или липким ощущением, которое не проходит. Это может быть именно он, тихий рефлюкс. И самое печальное, большинство пожилых людей списывают это на возраст или аллергию и никогда не лечат настоящую причину. Этот тип рефлюкса особенно распространен у людей старше 60 лет, потому что мышца, которая должна держать желудочную кислоту внизу, нижний пищеводный сфинктер, с возрастом слабеет. А если вы к тому же ведете малоподвижный образ жизни или едите поздно вечером, создаются идеальные условия для его появления. Я как-то беседовал с женщиной по имени Елена Андреевна, 68 лет, из Санкт-Петербурга. Она рассказывала, что прочищала горло 40-50 раз в день, ходила к отоларингологам, думала – аллергия. Потом, может, простуда, которая не прошла до конца, но только когда кто-то задал ей вопросы о ее вечерних привычках,
вроде позднего ужина, лежания сразу после еды, хриплого голоса по утрам, картина начала проясняться. Когда она стала ужинать пораньше, подкладывать подушку повыше, избегать продуктов-триггеров, таких как помидоры и шоколад, слизь практически исчезла. Эмоциональная сторона не менее важна. Тихий рефлюкс не ощущается как проблема пищеварения, поэтому многие пожилые люди чувствуют себя растерянными и беспомощными. Они не понимают, почему голос всегда звучит заложено, пугаются, что это рак горла или хроническая инфекция. Самое грустное, начинают стесняться разговаривать с людьми, потому что постоянно прокашливаются, застревают на середине фразы, а иногда и вообще избегают общения. Но как только вы понимаете, что на самом деле происходит, вся сила возвращается к вам. Это не просто возраст. Не так уж получилось. Это физиологическая реакция тела на раздражитель. И всего пара небольших изменений, например, приподнятая подушка, отказ от кислых продуктов на ночь и правильные промежутки между приемами пищи дают горлу передышку, в которой оно так нуждается. Так что если каждое утро вы просыпаетесь со слизью и никакие другие причины не подходят, просто задайте себе несколько вопросов. Во сколько я поужинал вчера? Лег ли спать сразу после еды? Ел ли что-нибудь острое или кислое? Это не просто привычки, это важные подсказки. Порой самые серьезные проблемы вызваны не тем, что мы ощущаем, а тем, чего мы не замечаем. Если вы все еще смотрите это видео и находите его полезным, напишите в комментариях номер 4, чтобы я знал, что вы с нами. А если вы еще не подписались, настоятельно рекомендую подписаться и включить уведомления, чтобы не пропустить следующие выпуски. Ваша поддержка помогает нам создавать качественный контент, чтобы информировать и вдохновлять вас. А теперь к следующей причине. Причина номер 5. Сухой воздух и недостаточная влажность. Воздух, которым вы дышите, особенно в доме, где вы проводите большую часть времени, может незаметно вредить вашим легким, горлу и способности дышать свободно. Одна из самых частых, но недооцененных причин, по которой пожилые люди каждый день откашливают слизь, это сухой воздух в помещении. Звучит безобидно, но когда в воздухе не хватает влаги, вся дыхательная система реагирует, и, увы, не лучшим образом. С возрастом наши слизистые оболочки в носу, горле и бронхах становятся более чувствительными, они хуже удерживают влагу и с трудом переносят сухость. Когда воздух пересушен, слизистые начинают вырабатывать лишнюю слизь в защитных целях. Организм просто пытается увлажнить внутренние поверхности, но в итоге это приводит к заложенности и кашлю. Вот почему зимой или при постоянно работающем кондиционере многие пожилые замечают, что начинают прочищать горло и кашлять гораздо чаще. Я однажды навестил старого друга Бориса Павловича, бывшего директора школы, ему было около 78 лет. Каждое утро он сидел у окна с чашкой кофе и коробкой салфеток, кашлял и прочищал горло, как по расписанию. Сначала думал, что это возраст, потом, может, аллергия, но когда он поехал к дочери в Сочи, в более влажный климат, кашель почти полностью исчез. Оказалось, что в его квартире воздух был слишком сухим. Он купил увлажнитель для спальни и еще один для гостиной. Разница была колоссальной. Он перешел от 30 кашлевых приступов каждое утро к 1-2. Сухой воздух влияет даже на то, как ведет себя слизь в организме. Вместо того, чтобы быть жидкой и легко выводимой, она становится густой и липкой. Она прилипает к горлу, оседает в легких и трудно откашливается. Это не только вызывает постоянное желание прочистить горло, но и повышает риск респираторных инфекций. Густая слизь может задерживать бактерии и пыль, превращая дыхательные пути в идеальную среду для болезней. И для многих пожилых людей все это происходит неосознанно. Отопительные батареи зимой, кондиционеры летом – все это вытягивает влагу из воздуха. Добавьте сюда закрытые окна, вентиляторы, плохую вентиляцию, и вот он, рецепт хронического раздражения горла круглый год.
То, что кажется уютным и безопасным домом, на деле может каждый день провоцировать неприятные симптомы. И, наконец, эмоциональное воздействие тоже реально. Жить с постоянным кашлем и ощущением слизи – это не просто физический дискомфорт, это усталость, неловкость, раздражение, отказ от общения и планов. Но хорошая новость в том, что вы можете это изменить. Иногда все, что нужно – это чаша с водой у батарей – или небольшой увлажнитель на прикроватной тумбочке. Многие пожилые люди испытывают разочарование, а порой и смущение из-за постоянного прочищения горла. Они начинают избегать телефонных звонков, ограничивают встречи с друзьями или думают, что у них серьезные проблемы с легкими. Но в реальности решение часто гораздо проще, чем кажется. Нужно всего лишь улучшить воздух, которым вы дышите. Хороший увлажнитель воздуха, регулярное питье воды, комнатные растения, которые выделяют влагу, и даже периодическое проветривание – все это может кардинально изменить самочувствие. Вам не нужны дорогие приборы или медицинские процедуры. Просто несколько внимательных и заботливых шагов, которые ставят ваше благополучие на первое место. Если вы постоянно кашляете по утрам или прочищаете горло чаще, чем хотелось бы, взгляните на свое пространство, прислушайтесь, какой воздух вас окружает. Потому что иногда самое большое облегчение приходит не от лекарств и не от диагноза. Оно приходит тогда, когда вы просто начинаете дышать лучше. Заключительные мысли. Если вы когда-либо чувствовали смущение от постоянного прочищения горла, раздражение от нескончаемой слизи или страх, что с легкими что-то серьезное, я хочу сказать вам одну вещь: вы не одиноки, и главное, вы не сломаны. Очень многие пожилые люди молча переносят этот дискомфорт, считая, что это просто возраст, или придется с этим смириться, но, как мы сегодня увидели, за этим ежедневным состоянием стоят реальные причины. И, что еще важнее, существуют реальные пути облегчения. Когда вам за 60, 70 или 80, тело начинает говорить не криками, а шепотом. Оно дает вам сигналы через мелкие изменения. Чуть более частый кашель утром, немного больше слизи после еды. Это не признаки слабости, это знаки мудрости. Тело, прожившее десятилетия, просто просит немного больше заботы, внимания и доброты. Каждая из причин, которые мы сегодня рассмотрели, будь то постназальный синдром, рефлюкс, медикаменты, сухой воздух или другие состояния, это способы, с помощью которых тело обращается к вам за поддержкой. И хорошая новость, всего несколько маленьких шагов, и вы снова начнете легче дышать. Может быть, это разговор с врачом о ваших лекарствах, может быть, приподнятая подушка во время сна, может быть, увлажнитель рядом с кроватью, или просто больше воды в течение дня, или меньше молочных продуктов. Каждый шаг важен, даже если он кажется маленьким. Но самое главное, с чем я бы хотел, чтобы вы ушли после этого видео, это понимание, что вы заслуживаете чувствовать себя лучше. Вам не нужно мириться с каждым дискомфортом, считая его неизбежной частью старения. У вас есть сила заботиться о себе, задавать правильные вопросы и вносить изменения, которые приносят комфорт и спокойствие. Спасибо, что были с нами сегодня. Мы будем рады услышать ваше мнение. Оставьте комментарий ниже и напишите, что нового вы узнали. Какой совет планируете применить в своей жизни? Ваши мысли для нас очень важны. Мы читаем каждый комментарий, и это вдохновляет нас продолжать. Если видео было для вас полезным, поставьте лайк, подпишитесь и поделитесь за друзьями. Ваша поддержка помогает нам продолжать создавать контент, который информирует и вдохновляет. Спасибо за просмотр и до встречи в следующих видео.